Вот 2 года уже такой запах здесь стоит. Дети выходят гулять, они сюда не идут, а они идут в другую сторону. За прогулками на свежем воздухе семье Шалахметовых приходится уходить далеко от своего дома. 30 лет Нургали Сафарович жил в селе Тюлячи и бед не знал. А теперь боится лишний раз окно в доме открыть. По этому поводу в сельсовет обращались, нельзя ли там что-то сделать, чтобы запаха не было. Никакого результата не было. В 50 метрах от дома Шалахметовых в прошлом году построили очистные сооружения. Но, как оказалось, чистотой там и не пахнет. Канализационные стоки в очистные сооружения привозят на автоцистернах. Через фильтры стоки стекают в реку Тюлячку. Но жители утверждают, фильтры не справляются. Запах стоит ужасный. Вызвали экологов. Министерство экологии и природных ресурсов. Хотелось бы уточнить, что вы здесь делаете. Откуда машина? Где вы работаете? Это ООО «Колос». ООО «Колос»? А на машине написано ООО «Мёша». Что это значит? ООО «Мёша» называется, я не знаю. Прошу выйти из машины и остановить сброс отходов. Специалисты берут пробу воды уже после очистки. На территории Тюлячинского района обнаружили незаконный сброс нечистот, который попадает в речку Тюлячка. Дальше она попадает в реку Мёша. Мёша у нас является особо охраняемой природной территорией. Удивительно, но загрязнителем реки Мёша оказалась частная компания с одноименным названием. По словам экологов, это ООО «Мёша» выкачивает грязные массы из деревенских канализаций, а потом привозят к реке. В этом году это уже 3-й случай, когда нарушители взяли с поличным. И каждый раз пробы почвы и воды показывают превышение сульфатов, хлоридов, железа и марганцев в 2, а то и в 5 раз. Административное расследование возбуждено по жалобе жителя Тюлячи, села В июне Тюлячи. компания «Мёша» уже получила штраф в 40 тысяч рублей. Удивительно, что природоохранная прокуратура Татарстана встала в этой ситуации не на сторону экологов. Есть протест на постановление, выписанное нашим инспектором Министерства экологии. Протест гласит о том, чтобы отменить наши штрафы, так как они были выписаны с нарушением. Факт сброса с очистных сооружений не был установлен. Даже вот в вашем видео, которое вы прикладываете, видно, что ассенизаторская машина сливает в очистные сооружения. А дальше уже проверка проводится, сброс с очистных сооружений. Почему эти очистные сооружения не работают, мы в настоящее время проводим проверку. За вот этим забором на 20 сотках располагается биологически очистное сооружение, через которое, по словам директора, якобы проходят фильтрацию все привозные сточные воды. Однако ни одного документа, подтверждающего законную эксплуатацию данного объекта, не обнаружено. Об этом говорит Минэкология, но сам директор ООО «Мёша» утверждает, работают очистные законно, да и сбрасывают сточные воды здесь всего 4 раза в год. А на вопрос о запахе и превышении показателей вредных веществ ответ прост. Немножко перебои были. У нас, когда свет, допустим, перебои со светами бывает, это же бактерия такое, как бы, существо, она, если сутки перебой света там, или вот несколько часов хватает ему, бактерия умирает. То есть его периодически надо закупать, откуда-то привозить. Усилить надзор за сбросом сточных вод и решить проблему с очистными сооружениями. Об этом Владимир Путин говорил на встрече с Рустамом Миннихановым еще в конце августа. 80% предприятий, имеющих очистные сооружения, осуществляющих сброс воды, они все-таки требуют особого внимания с вашей стороны, со стороны федеральных органов, контролирующих ситуацию в сфере экологии. Сейчас на контроле у татарстанских экологов 181 очистное сооружение. В рамках программы национального проекта экологии, программы оздоровления Волги, тоже сегодня активно эта работа ведется. Наши строители сдают в эксплуатацию. Это за 2 года это 12 очистных сооружений. Несмотря на принимаемые меры, нарушений по-прежнему много. Только в этом году выявили 400 таких случаев. Зачастую о них сообщают сами жители, как в Тюлячах. Огромная благодарность за сюжет, в котором мы принимали участие в Тюлячах. Бывают и такие случаи, которые просто неочищенные сбрасывают в реки, а дальше уже попадает в особо охраняемые природные территории. Напомним, если у вас есть о чем сообщить экологам, звоните по телефону 8 843 267 68 67. Наталья Мизина, Алмаз Зиединов, ТНВ, Тюлячинский район. Наша рука помощи вашему бизнесу. Антикризисные предложения. Телефон 843 5 705 100. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте.
Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.